Не двигайся. Каким же дураком я был. Я всегда думал, что ты честный человек, американец. И сейчас я вижу, как ошибался. Ты убьешь меня, чтобы скрыть правду? Давай. Ты знаешь, о чем я говорю. Да. Сейчас знаю. Брось винтовку. Нет. Нож. Что здесь произошло? Ты не слепой. Хорошо, убей его. Спусти курок. Убей его. Я мог убить его несколько раз, Брокстон. Но это будет неправильно. И когда ты решил лично сам разобраться с этим, я знал, что это неправильно. Ты думал, что я сначала выстрелю, а потом подумаю? Это была твоя ошибка. Ладно. Ты слишком умен для сенатора. Барон, он ваш. Thank you.
Брокстон.